Сейчас ремонт квартиры должен длиться не более 4 месяцев. Если больше, не то. Вы не попали в своего строителя. 4 месяца, даже лучше 3. Это тот срок, через который вы должны въехать в свою будущую квартиру. Прописывайте это в договоре со строителями. Оговаривайте с подрядчиком, что нужно, чтобы они закончили ремонт именно в этот срок. Все абсолютно реально. Современные технологии, рынок материалов позволяет идти именно этим путем. 3 месяца, максимум 4, не больше. И вы заезжаете и живете.